Добрый день. Сегодня у меня в работе нож. Молодой, можно так сказать, ножевой мастерской из Рязани. Первый из трех, которые они мне прислали для тестов. Сталь на клинке L-Max. Вес ножа 179 грамм. Будет еще два видео с другими ножами, с другими сталями. Посмотрим, как отработают эти ножи этих мастеров. Рукоять здесь G10, Toxic. Заодно посмотрим удобство данного ножа. Толщина здесь почти 4 мм. Ну так и технические данные будут позже в видео. Сейчас начинаем. Заточка с мастерской, примерно 40 градусов. То есть смотрим удобство, рез, ну и просто поведение ножа в работе. Итак, начинаем. Итак, коротко по ножу. Длина клинка здесь 120 мм. Очень, в принципе, удобная длина для выполнения всяких работ. Но что еще грамотно продумано о том, что длина режущей кромки тоже 12 сантиметров, 120 миллиметров. Чойл очень маленький, поэтому практически в работе участвует вся режущая кромочка, что не может не радовать. Общая длина клинка 24 сантиметра. Об удобстве рукояти я скажу чуть позже, когда перейду на более серьезное, так сказать, накрылье или на более серьезную работу. Единственный момент, мне кажется, что при создании этого ножа не учитывался один момент о том, что ножом будут что-то резать на доске, то есть какая-то разделка. То есть мне кажется, что в таком положении надо что-нибудь построгать или еще что-нибудь. Нож очень удобный. В этом при разрезании чего-либо уже есть свои нюансы, о которых я скажу чуть позже. Итак, работа продолжается. В принципе, еще никаких негативно-позитивных отзывов не сказать еще не могу. День только начался. Продолжаем. Продолжаем тестировать нож. Несмотря на толщину 4 мм, нож, в принципе, можно выполнять, как сказать, деликатные работы. Сталь, в принципе, ведет себя нормально. Термичка вроде тоже без всяких нареканий. Ни сколов, ни заминов еще нет. Но впереди у нас крылья и банка. Нюанс, который касается рукоятки, я скажу в конце видео, после того, как перережу, весь объем работы будет выполнен. Вот, скажу несколько слов по рукоятке, какие есть замечания и вообще, в принципе, по ножу.
Итак, всем привет еще раз. Переходим на заключительный этап тестирования ножа из стали Elmax. Это первый нож из тройки, который есть у меня. Следующие ножи будут чуть попозже на тестах. Итак, с какими результатами мы пришли. То есть на том количестве переработанного материала режущая кромка не пострадала. Сейчас мы перерезаем крылья. Крылья у нас стандартно 16 килограмм. Вот. Теперь, что хотел бы сказать по поводу рукоятки данного ножа. То есть на рукоятке сделана подпальцевая выемка. Это хорошо, в принципе, но моя ладонь при удержании в таком положении, если палец указательный кладется под пальцевую выемку, то есть получается, если я держу нож для такого образа, чтобы что-то порезать, у меня получается ладонь начинает свисать с края рукоятки. То есть для меня рукоять становится короткой. Если же я перемещаю палец вперед, чтобы задняя часть рукоятки упиралась в ладонь, палец приходит как раз вот в это место, в район чойла. То есть вот над этим моментом надо будет производителю продумать, потому что не для каждой ладони эта рукоять будет удобная. То есть если строгать, никаких проблем нет. Ладонь крепко вхватывает рукоять, токсик обеспечивает прекрасное сцепление, но вот уже в таких работах, более как пикниково-выездной нарезка закуски или еще чего-то, уже для меня становится, ну не то что проблемой, просто как-то так ощущение, постоянно хочется поймать этот момент, чтобы рукоять удобно лежала. Итак, впереди у нас 16 килограмм крыльев. Продолжаем тест. После этого банка. И потом будем делать выводы. Подходит к концу крылья. Ну, что можно сказать. Нож, в принципе, отработал неплохо. Заточка изначально мастерской. Тоже без всяких замечаний. Ну, из-за того, что нож несколько, так сказать, толстоват, косточку перерезает не особо комфортно. И еще раз хотел отдельно подчеркнуть, что токсик на рукояти при длительной работе, это и при тяжелой, без перчаток, это зло. То есть, да, цепкость хорошая, в руке не скользит, но руку она не минает. Будь здоров. Ну, работаем тем, что есть. Дарим, как говорится, присланному коню зубы не смотрят. Ну, а в целом нож нормальный. Ну, конечно, есть свои маленькие недоработки, косяки. Ну, так как это пилотные выпуски, поэтому можно это все простить и понять. Последнее крыло. Итак, крылья закончены, кости порезаны. Проверяем заточку. Elmax, как всегда, на высоте. Напоминаю, термичка. Это этих ребят, которые делают ножи. Этой мастерской. Сейчас у нас
сироп вылился. Режущая кромка с заменой. Нет, даже не замены, а посыпалась режущая кромочка. Так, проверяем. Все. Режущая кромка посыпалась. Вечером постараюсь сделать фото. Вечером я еще сделаю еще одно видео для этого ножа. Кромку восстанавливать я не буду. Нож будет отправлен владельцам в таком состоянии, как он есть, чтобы они посмотрели и увидели сами. Спасибо вам за внимание. Всего доброго. Итак, продолжаем тестировать нож из стали Elmax молодой рязанской компании. Сегодня у нас заключительный день, заключительный тест. Это разрезание веточки и рубка, перерубание. Итак, проверяем заточку. После банки режущая кромочка посыпалась. Было восстановлено на спайдерковском триангле. Замины, сколы не убрались, замины более-менее восстановились. То есть заточку я не занимался вплотную. Проверяем. То есть некоторые втыкания, но нож еще достаточно острый. Вот. То есть втыкание там, где есть сколы на режущей кромке, есть. Но это не столь важно. Итак, пробуем перерезать. Ветка сухая. Вернее, не особо сухая, она мокрая. В принципе, для своей геометрии нож вгрызается. Не могу, конечно, с обратной стороны подрезать, приходится резать. Ну, токсик на рукоятке при такой работе — это полный абзац, по-другому не скажешь. Все, веточка перерезана. То есть заняло это буквально, может быть, минутки полторы. Две, не столь важно. Режущая кромка при этом практически не пострадала. То есть нож продолжает резать бумажку. Визуальных изменений на режущей кромке нет. Сейчас мы перейдем вот к этой веточке. И будем здесь ее ветка мокрая, живая. Ну, пока диаметр где-то сантиметра 4,5-5.
Да, такой длиной клиночка. Рубить еще то удовольствие. Ну, можно сказать, перерубили. То есть визуально на режущей кромке никаких изменений нет. Берем волшебную бумажку, проверяем. То есть режет нож так же, как и резал изначально. О чем это говорит? О том, что термичка у ребят получилась, в принципе, на хорошем уровне. Сколов при резке и рубке никаких не обнаружено. РК не пострадала. Но единственное, что неудобство в этом работе, это токсик на рукояти. А так, в принципе, нож получился удачный. Естественно, не без доработок, нужно дорабатывать некоторые моменты в дизайне, во всем остальном. Ну, можно сказать, по первому ножу серьезная заявка на победу, серьезная заявка на выход на ножевой рынок. Ну, посмотрим, как себя поведут другие ножи в работе. На этом видео первого ножа из стали Elmax заканчивается. Спасибо, всего доброго.